только решила заснять видео, что даже упала. Это мое видео вопрос-ответ от Лав. Да-да-да, вы ждали долго. И вот я его засняла. И мои друзья задавали мне вопросы ВКонтакте, ну а я, естественно, должна ответить на них. И мы начинаем. Да, и если вы заметили, я снимаю видео в новой обстановке. Да-да-да, новая обстановочка. Ага. Ну, а первый вопрос мне задает Замина Сян. Спой любимую песню, только не на русском. Начинаем искать. It's been said and done. Every beautiful thought's been already sung. And I guess right now here's another one. So humanity will play on and on. With the best of all, you are beautiful, like a dream come alive, incredible. A sinful miracle, lyrical. You saved my life again. And I want you to know, baby. Вот я. Ну, у меня, я говорю, не супер голос. Да-да-да. Ну, вы напишите в комментариях, какой у меня голос, супер, не супер и так далее. Дальше. Валерия Бурлакова задает мне вопрос. Кто твой лучший друг или подруга? Сразу говорю. Друзей у меня лучших нету, разве что папа, братья и все такое. Ну, точнее, друга. Папа, брат, ну, из мальчиков. А из девочек у меня вы мои подписчики, да-да-да. Дальше вся школа, все друзья по танцам, а также по художке. Ага. Да, если вы заметили, я смотрю на планшете. Я вообще хотела это видео снимать и смотреть в компьютер, задают мне вопросы. Но там будет шумно, потому что снизу моя родня. Вот, а фильм на планшете называется Хавей, блин, вам, наверное, отсвечивает? Вот. Ну, вот тут будет написано. Вот, написано. Дальше. Она мне еще задает вопрос. Валерия Бурлакова, твое любимое занятие? Танцевать, рисовать, хомячить, ну, то есть кушать. Ну, то есть кушать не всякую картошку, там все такое, а сладкое. Сладкое рулит. И еще мое любимое занятие это устраивать бардак, то есть бардачить. Ага, бардачить. И одним словом, то, что кушать и бардачить, это свинка Пеппа. Это одним словом. Дальше следующий вопрос мне задает Арина Аванесян. Станцуй танец, который ты танцевала на танцах. Я сразу говорю, я не смогу его станцевать. Да-да-да. Я даже не знаю, какой танец. Ну, в смысле, у меня на танцах, то, что я хожу на танцы, у меня много там танцев. И нам еще поставил танец Алексей Оценко. Он приезжал к нам с Москвы, он участвовал в проекте «Танцуй» по ТНТ и по Первому каналу. Ну, в общем, я не смогу станцевать, прости, танец. Следующий вопрос мне задает Анюта Грищенко. Кого ты любишь? Это... Если кого я люблю, как бы, кто мне нравится, там, из мальчиков, это, сразу говорю, закрытая информация. А так, если я скажу, то мама, папа, братья. И следующий вопрос она мне задает, как ты учишься? Я ж девочка добро. Здрасте, добрый день. Как я учусь? Отстали от вопроса. Это мой дневник. 2, 3 и 4 класса. Да, 1 класса у меня нет.